Всем привет, с вами я, Анатолий Наговицын. Друзья, обратите внимание на эти фотографии. Это многодетная семья Бойцовых. Это Александр, отец-одиночка, а это 83-летняя Марина Андреевна. Всех их и еще 162 семьи в Якутске объединяет одно. Мэр Якутска Евгений Григорьев пытается обмануть их и тем самым сэкономить бюджетные деньги. Возможно, для того, чтобы заасфальтировать микрорайон Сосновый берег, где живут наши нуждающиеся сограждане, такие как Айсен Николаев, Матвей Евсеев, Владислав Ким, Андрей Николаев, Константин Агай и другие известные жители нашей республики, которые попросили мэра Якутска Евгения Григорьева построить им канализацию и заасфальтировать дорогу. И Григорьев без труда нашел в этом году 13 миллионов рублей, и канализация была построена за одно лето этого года. Осталось в следующем году всего лишь заасфальтировать дорогу. Теперь более подробно, как пытаются ограбить наших сограждан Евгений Григорьев и другие главы муниципалитетов по всей Якутии. В декабре 2019 года вступило в силу изменение в жилищном кодексе Российской Федерации, по которому граждане, купившие жилое помещение в аварийном доме после признания дома аварийным, имеют право на выплату возмещения в размере, не превышающей стоимость приобретения. То есть, если вы, к примеру, купите квартиру в аварийном доме после признания дома аварийным, вы не будете претендовать на новую квартиру в рамках программы переселения граждан с аварийного жилья и получите только ту сумму, которую потратили на приобретение такой квартиры. Однако, согласно статьи 6 Жилищного кодекса, акты жилищного законодательства обратной силы не имеют. Таким образом, люди, которые купили квартиры в таких домах до декабря 2019 года, не подпадают под эти изменения. Более того, люди, когда покупали такие квартиры до декабря 2019 года, не знали, что такой закон выйдет. Но Евгений Григорьев все равно пытается грабить 165 семей в Якутске, а главы других муниципалитетов по всей Якутии делают то же самое на своих территориях. Очевидно, что эти незаконные действия по всей республике поощряются Айсеном Николаевым. Иначе мы бы увидели возбужденные уголовные дела или, как минимум, протест в прокуратуру хотя бы в одном районе. Наша партия «Яблоко» уже направила обращение в Генеральную прокуратуру, и мы надеемся, что эти незаконные действия прекратятся. Всем спасибо, пока.